приветствую друзья сегодня будет распаковка фаркопа на nissan almera n16 седан пришла мне пришел мне таких фаркоп так запечатал и сейчас будем деваться что он тут и положил замотал и так себе. Вот такой фаркоп. Разборные вины Д. Не дуть. Где электропакет. С розеткой. Провода. Клеммы. Чтобы врезаться в проводку. Болты. Площадка под розетку. И Д. Вот такая на бабушку крышка Одевается, что и не потеряешь. Провода идет трехжильный и четырехжильный. <coughs> так сама часть паркопа съемно грушится. И д цельный металл. Дуже толстый, тяжелый, точенный, а потом зигнутый. Дуже добротней боковицы части. Металл восьмерка. Идея. Так само и тут. Восьмерка. Везде восьмерка металл. Покраска хорошая. Сварочные швы тоже хорошо обварено Короче, вот такой фаркоп. Это все равно вот так крепится. Вставляется в штатные места крепления фаркопа. И все. Фирма Автострий. Nissan Almera Sedan 2000 по 2006 год. Это, я так понял, номер два пакета. Тут человек, что если номеровка написана. Нагрузка на фаркоп. комплект для тягового степного пристрою. Короче, вот такой фаркоп. Рекомендую. Дуже хорош, хороший материал. Дуже качественно сварено. Это не реклама. Просто я дивлю, что дуже хороший фаркоп. Ну, в следующем видео буду ставить уже его на машину. А пока... Пока все. Кому понравилось, ставим лайки, подписываемся, комментируем. Всем спасибо, всем пока.